Мамочка, добрая, нежная и лучезарная, поздравляю тебя с Днем Матери. Мама – это слово, которое ласкает слух с первых дней жизни. Это твои руки самые нежные и заботливые. Это твое сердце самое чуткое и искреннее. Пусть этот день еще раз напомнит тебе о моей любви, подарит нежные объятия и слова благодарности. Спасибо за поддержку, которую я получаю от тебя каждый день, за правильные и нужные слова. Оставайся вечно молодой. Пусть никогда тебя не постигает уныние, а глаза не мокнут от слез. Нет в мире человека дороже и ближе, чем мама. И я не устану благодарить тебя за то, что ты сделала для меня. Для меня ты всегда будешь самой лучшей, самой заботливой и самой внимательной мамой на свете. Ты словно мой ангел-хранитель, который оберегает от обид и разочарований, от слез и ошибок, от бед и потерь. Спасибо тебе за каждое мгновение, которое ты мне подарила. Спасибо за то, что ты делишься со мной самым ценным, что ты приобрела за свои годы, опытом, знаниями и уроками, полными мудрости. Благодарю тебя от всего сердца. Для меня ты самая важная женщина в мире. Спасибо, мама.